Всем привет, ребятки! Сейчас у нас с вами на обзоре ручная лебедка фирмы Крафт. Моделька вот такая у нее, сейчас я вам покажу. КТ 705010. Вот такая интересная ручная лебедочка. Грузоподъемностью до 1 тонны. Вот, это если тянуть будем, или если поднимать груз до полтонны. Вот. Приобрел я ее за 3000 рублей в магазине «Все инструменты». Долго выбирал, читал отзывы. В принципе, пока покупкой доволен в общем. Качество изготовления, металла и всего прочего на достаточно хорошем уровне. Имеется какой-то запас прочности у всех деталей. То есть она реально не хлипкая, не из какой-то там прям консервной банки сделана. Все достаточно реально прочная и надежная. По поводу конструкции. Имеет она у нас в своей конструкции два грузозахватных, или просто два, грубо говоря, крюка. Один круг для фиксации лебедки в каком-то положении, а второй уже там, для подтяжки каких-либо грузов. Это рукоятка, с помощью которых у нас производится натяжение лебедки. Производится оно очень просто, то есть, грубо говоря, поднимаем рукоятку наверх, опускаем и повторяем такое движение, неоднократно. В чем единственный самый большой минус, который у данной лебедки я обнаружил, это механизм ее отпуска, то есть как расслабить, чтобы вытянуть трос. Скажу так, сделано в этой лебедке это очень похабно и практически в одиночку, без того, чтобы куда-то крепить эту лебедку, то есть руками просто так трос не вытянете. Сейчас покажу почему. Для того, чтобы расслабить лебедку, нужно одновременно нажать на этот рычаг, то есть он отпускает шестерню снизу. И нужно нажать сюда, чтобы... Тут, кстати, я уже хорошо натянул. Так сейчас. Так, то есть только в таком положении у нас шестерня отпущена и можно вытягивать. Как сами понимаете, для этого надо две руки. И для того, чтобы сейчас начать вытягивать трос, нам нужен либо еще один человек, либо за что-то зацепить этот крюк и уже его вытягивать. Это, пожалуй, единственный минус, который я обнаружил у этой лебедки. В остальном лебедка классная, качественная, и мне она очень понравилась.